завтрак. Ребята, ветер ужасный. 31 марта. Ой, кошмар. Фу! Ой. Представляете, какой ужас. Ой, блин. Фу. Блядь, бедные машины стоят на улице. Все на улице. Фу. Посмотрите, у меня шпыль. Ой, кошмар. Вот это ветер. Вот это ветер. Да что ж это. Вот Агена, видите, что делает. Срочно надо огородом заниматься. Потому что ветра беспрестанно уже неделю. Еще неизвестно, сколько они будут. Земля пересыхает. А потом будут дожди. Скоро. Поэтому срочно надо заниматься огородом. Просто срочно. А у нас проблемы с бензином. Просто, я не знаю, ребят, где взять бензин? Это первая проблема у нас. Где можно купить? Ой, красота. Мне нравится вот этот вид. Видите? Мне нравится там Энергодар, так смотреть на это море. Очень четко. Так что муженьку приходится сегодня на такой пылюке, на таком ветру работать. А я, посмотрите, какая красивая. В кепке. Вот на улице тепло, жара, я вон в халате. Ну а толку, ребят? Ветер. Ветер. Так, ну посмотрим мою работу. Ну то, что я делала уже, это вы видели. А вот я от туалета вот это начала вчера. Видите, у меня уже какой прогресс. Так что тут я немножечко уже прибрала. Вот все расчистила. У меня тут все чистенько. Видите, можно уже косить будет спокойно. Вот. Ну, то я, конечно, не буду убирать. Как говорится, то яр. Ну вот. До отсюда я вот уже доделала. Так что вот у меня уже чистенько. Ну а вот это опять начинается, видите? Видите, что творится? Видите, надо все убирать. Так что дай бог здоровья, здоровечка Тане, сейчас буду убирать, начинать. Мой фронт работы. Уже скоро и вечер, ребяточки, видите, Дронь уже огород обработал, сделал. Так что надо будет начинать уже сажать что-то, лук, картошку. Вот такие дела. Так, это я тут собираю. Валить буду. Наш муравейник. Мураши, вы когда там уже? А, они уже гуляют. Ребята, они уже гуляют. Вон они все. Вон они ходят. Ходят. Мои труженики. Ох, вы ж мои ягодки. Они уже гуляют, все работают. Война, не война, они вон трудятся. Красавцы. Красавчики. Ой, такой муравейник нарыли. Ой, не могу гору такую. Тут же ж проблема. Вот. 2 столба упало. Вот здесь и здесь отгнило. Вот Гене теперь надо менять. Вот это все повалилось. Боже, я тут уже все подвязывала. Теперь вся моя работа свалилась. Ой, это жопа. Ну не бывает без ЧП. Наработались сегодня. Ой, Тронь с тем огородом. Я со своей территорией. Ой, настряпала вот, видите, пельмешек с домашним мясом. Ой,
Аж не верится, что такую вкуснятину сейчас будем есть, точки. Сегодня у нас, ребятки, 1 апреля, юг Украины, день юмора, но скажу честно, нам не до юмора. Вот, погода сегодня прелестная, теплая, я раздетая, ну ветер, вы же посмотрите, что творится. Ну что это за блядство? Рвет все, просто рвет. Я не вот так работать. Надо садить пить. Чего ты вякаешь? Только пошла на улицу, попросилась и ходит вякает. Видите, вот так работает. Это просто финиш. И 3 дня у нас почти нет света, ребята. Включают, выключают, включают, выключают. Так что я вам вот просто жалуюсь. Все сваливает. Вот представляете, вот 3 дня, в принципе, нету света. Ну что это, включат, выключат, включат, выключат. Блядь. Сейчас опять 3-й день, опять с этим светом. Ну вот как можно? Интернета тоже. Сегодня 31 на 1, я думаю, ну, полмесяца почти не было интернета, да, стационарного. Думаю, ну 1 числа ж мы обычно платим, ну, думаю, ну, наверное, как-то продлят, ну, может, что-то как-то, ну, что это, ну, полмесяца ж не было интернета. И нет, что вы думаете? Только началось 1 число, и все, и отключили. И что сегодня 1 числа все-таки платить опять за весь месяц. Ну, вот с кого и что спрашивать, если полмесяца не было интернета и кому это нахер надо? Это ж не по моей вине. Ну, в общем, видите, столб меняет. Надо еще там менять. Просто трэш. Так влипнуть еще с этими столбами. Кошмар. А Кене вчера тоже дали 2 мешка зерна. Попросили, чтобы он вот выкопал, ну не знаю, сколько это там, в общем, чтобы выкопал малину вот этих саженцев. Ну, конечно, нам очень хорошо зерно, отлично. Но саженцы мы все равно будем обрезать, как бы выбрасывать, поэтому пускай выкапывает, пускай дает человеку, будет рассаживать. Вот видите. Так что так я вам пожаловалась, ребята. Со светом херня, с интернетом тоже не поймешь ни черта. Я говорю, полмесяца не было и так. Так, ну иду на свою, видите, как я тут убирала тоже. В общем, звонил мой муж куму, веселая. Ой, там у них, короче, висит уже флаг российский. Ну, это вы знаете, где у меня Ясная Поляна, Веселовский район. Вот. Ну, там как-то, знаете, уже хоть немножко какая-то начинается цивилизация. У нас, конечно, никакой цивилизации нет. Ни хрена нет, ничего. У них там и бензин уже продают. Ну, правда, 60 гривен. Был 55, сейчас по 60. И не на заправках, а стоят просто машины, привозят в канистрах. Как-то у них там и продуктов больше. Ну, потом у них уже другой, мобильная связь уже другая. Все, Киевстара уже нету. Ну, да, у них там уже российское телевидение, нет уже украинских каналов. В общем, что я скажу. Интересуемся, нам же надо ехать в родные края. Что там нам ожидать, как и чего. Ну вот так немножко новости узнали. И сигареты там в магазинах лежат. Правда, по 80 гривен, но они лежат. Здесь ничего. Вот у нас в Балках ни хрена нет. Ничего нет, ребята. Нифига.
Никакой цивилизации абсолютно. Ой, так, ладно. Буду работать сейчас, начинать. Чухаться. Так вот вам рассказала политформацию. То, что у меня вот есть. Вот такая политформация. Зашла на секунду домой от этого сумасшедшего ветра. Ой, в общем, а самое главное забыла. Политформацию-то читала, ребятки. А самое главное, мы у кума спросили, как насчет посевной. Он говорит, посевная идет нормально. Я так успокоилась, я все переживала, что посевную, знаете, чтобы не сорвали. Потому что сами знаете, что это такое, это голод в Украине будет стопроцентный. Но нет, сказал, что посевная идет. Работают колхозники, все как положено. Так что, ребятки, хоть одна радостная новость. Я очень рада. Я за это очень переживала, очень. Как это, поля будут стоять и нигде ничего. Дуля кругом. Ну, в общем, все нормально. Для меня это самое главное. Что молодцы наши фермеры, работают. Вот, все будет нормально. Так что забыла вам это сказать, это очень важно, очень важно. Для меня это... Я просто знаю, какие у нас поля там богатые, как там всегда фермеры работают, все это обслуживают. Поля — это наше богатство в Украине, поэтому я знаю это, я с тех мест, колхозов, с этих. Так что хоть тут у меня утешительная новость. Вот кому жить хорошо на Руси. Видаете? Видали? Как говорят, ох, лапки, лапки, опа. Что мне снег, что мне дождь, что мне, как там, дождик проливной. Видали? А, что мне дождь, что мне зной, что мне дождик проливной. Балдеж! Нафиг там по ветру лазить, потому он выспится, выдохнется сейчас. О! Слышите, дали свет. Загудел холодильник. Еще одна хорошая новость. Ребята, похвалила, свет дали. Опять нету. Ни интернета, ни света. Ну, задрали, блин. Задрали просто. Ну, это просто вот безобразие. Тронь говорит, ушла света. Наделал вон быстренько. Видите, какая вкуснятина. Ой, ой-ой-ой. Да он уже кушал этот уха. У нас уха есть. Он поел. Пришел опять, подвигался. Что-то еще хочется. Так что сейчас перекусим опять. Посмотрите, все ветки валяются, вон, все валяется. Ой, этот ветер, представляете, у нас вырвало капот только что. Вот это помяло, посмотрите, машину. Вот. Вон тоже решетку вырвало. Видите, теперь надо делать вот это. Так, тройнятку наш там вот таком занимается, зарезал. А я, ребятки, вот видите, лук сажаю. Занялась луком. Этот ветер, так неудобно сажать, но что делать? Что делать? Вот так. Видите, он моя Лилю идет, соседушка ко мне в гости. Вот так. Там немножко я архива добавила в конец видео. Ой, так приятно вспоминать друзей. В гости ездили, к нам ездили. А там в конце, в самом в конце, там у меня Киев, ребятки. Это когда я ездила на ключевой момент. Меня встретили на вокзале.
на микроавтобусе. Возили там на Милораму, туда, где проходит Милорама. Помните, такая передача была по Интеру? Потом по Киеву возили, показывали там много чего. Ну, а потом на Интер отвезли. Уже на съемки. Очень было, конечно, интересно. Только единственное плохо то, что я себя очень плохо чувствовала. Я ехала в поезде. Такая жара была. Духота. Я утром очень рано пришел поезд. Мне так было плохо. У меня давление, головные боли такие были. Я выдержала весь день. Вот это катали меня там, возили. Потом вот эти съемки. Не знаю, как я так держалась с таким здоровьем. Ну а что мне было делать, ребят? Съемки назначены. Не знаю. Ну, я следующий ролик сделаю просто ключевой момент. Он немножко длинноватый, поэтому я его сделаю с несколько частей. Ну, в общем, сниму. Ну, это кому интересно, конечно. Там на минут 20 сниму. Так хоть частями буду выкладывать. Фу, у меня так болела голова, мне так было плохо на съемках. Я выдержала, конечно, это все. Потом после съемок еще у меня был очень поздно поезд. Что-то вообще в часов 11 вечера, наверное. Я провожала всех детей еще на вокзале. В общем, весь вечер мы были еще на вокзале. Этих детей провожала. Я потом тоже это все выложу. С которыми была встреча. Ну, в общем, я там так намучилась. Вот так как раз такой выпал день, что мне было очень плохо. Но, по-моему, я съемки выдержала. Даже таблетку я не выпила никакую. У меня с собой ничего не было. Ну, в общем, все, мои хорошие. В следующий раз я выложу ключевой момент. Немножко. Ну, а потом еще. Так что, кому интересно, смотрите. Кому не интересно, не смотрите. Какой? Что ее мама, Светлана и Антоновка, хотят, чтобы она вышла замуж за Алексея. За сына Антоновки. Вот такие у нас в подъезде происходят вещи. Но еще один нюанс. Ты в этом мешаешь. Понимаешь, сынок? А что значит хотят? Что у Вот так. нас средневековье, что ли? Но мне это тоже напоминает какие-то средневековые игры. Но тем не менее, ты мешаешь. Ну что, я не знаю. Давай ногу сломай Жанне, чтобы не Чего болтаешь? разбилась. Шутник. Смешно тебе. Ой. Не знаю я, что делать. Я сочла нужным тебе все это рассказать. А ты уж понимаешь. Не бывало случай, два врага рядом спят. Дурдом. Дурдом? Да. А с другой стороны, слушай, смотри. А на чем ты его будешь переписывать? Ну правильно. Что ты там увидел? Это вы. Как это нельзя? Может, куда-то домой взяли. На караоке можно петь сейчас? Да у нас же переставляют. На вечеринку, на Новый год. Опа. На пьянку. Ну повернись, манекен. Ну, и жопой встал. Как манекен. Мне сейчас вот так вот стоят или... Так позы меняй. Ой. Так, смотрим сейчас. Трезвый. Но и какой придешь? Нормально. Нормально? Да. Говори, клянусь, говори. Клянись, правду. что не буду на вечере на дискотеке курить и пить. Не пей, да. Клянусь. Правила техники безопасности соблюдать.
Спас. Да. Клянись. Приду трезвым еще раз. Если не успею, пойду пешком. О, автобус. О, я побежал. Ага. Ветер. А прикинь, автобус на них проехал, а мы тут на камеру снимаем. Он любил, знаете как, чтобы ничто не мешало, чтобы... Так, а у тебя спутника сколько там, сколько их программ, ну, знает сколько? На этом спутнике. Так Я это же слушала у вас вам, антенна, я что-то не помню, какая у вас. Тарелка круглая? Да, да. А что это за тарелка? Мы ее Всю технику покупала. Стиральную машину, это еще я не помню, какая у вас антенна. Я знаю, что Сашкина стояла тарелка. Вот еще одну такую. Ему поиграться вот только Танюшка, Танюшка, что ты наедаешь на мальчика? Еще не пьяная, да, но все впереди было. Что же я знал, отдельно. Они потом сработали весь рубль. Это что такое это все? А они вот... Они сразу уже приезжают, тут по Сразу какого-то И сборщика. нормально, да? Они берут, а Нормально. потом спасают, берут уже по своим ценам. А Юлька и Таню смотрит свою. А там российских Вообще каналов только из этого и сколько. купила. Алис, понимаешь, спутника российского? Потому что опять сказал, что он друг. Она сеансом, Вася, ты в кругу повозил. Муж, а я когда лечиться буду? Это я не часто, я очень И редко постепенный хожу. Порфирия Иванова. Босиком и Босиком и вперед. по снегу. Закаливание конкретно. Давай, за здоровье, Таня. Не, давай, у за него- здоровье, чтобы было у У него нас. не закаливание, у него общение с природой, единение. Людей А вот это тоже, для меня это очень важно. Вот это вот, я... Я полчасика, часа 3, так шаг, легко. Так у меня Ника сейчас ты посмотри, как вымостится, а потом вот так вот разляжется, и чтоб я ж не живу часа. Ну а как же? Никочка, ты тюнечка. Сволочь. Ника, Ника, иди сюда, прям вообще, иди сюда, горбатых. Пуфочка. Пуфа. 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 Пуфик. Опа. Оба. Зверек. Или кот. Зверь. Ой, зверь. Хищница. Львица. Лапочка такая. Клён такой! Потому что они уже в каком состоянии были. Не, ну я ромашка, я тут так галстук коричневый, блядь. Так я А, водку мне в матню, блядь, хуярит, да. Я же рюмку с бутылкой. Со всех сторон налил, да? Поедешь. Заливал. И кофе, и водка. такое вообще! А рубашка сразу отстиралась. То я замочила в этой Ваниш. ваннише. Ага, то тогда свое место пошло. Ее ж сними, Вова. Ты шо, царевна? Да, крыса. Да, Вова дал мне колбаски там. Опа! Как она проспалась. Ага, тут целая миска. Ну, можете теперь говорить
Он запишет поздравления. У меня сегодня передача. Бутылочку подайте. У меня сегодня передача моя, на до 2:30 идет ночи. Свобода слова. Неужели вы не смотрите? Надо по какой программе? По ITV. ICTV. Как? ICTV. Ну, у нас такого нет. Да, у нас, наверное, нет. Да, есть. Есть. Ой, Чего рыбку не едите? Жареную. ой, я уже не хочу. Где А какая ты жареная? что? Где какая жареная? Вот жареная. Ну хочу на цельную. Ты надо кусочек. Ну половинку оторви себе. Карасик. Зачем такая огромная? Ну половинку оторви. Какая разница? Так, так, кому это сегодня день рождения? С днем рождения, поздравляем. Ой, Много Ну, радости не желаем. 5 грамм было делать туда. Да, ну ладно, Я ему только здоровья. здоровья желаю. Вот такие старинные дома, как у нас в Стрию, во Львове. Есть новые, есть старые. И мне через неделю позвонили на переговорочный пункт. Я сразу поняла, что Киев. Да.